Третья супруга футболиста Дмитрия Тарасова Анастасия высказалась о венчании, обряд которого в конце января они прошли. Девушка заявила, что это таинство совершается лишь раз и на всю жизнь, тем самым поставив под сомнение второе венчание Аллы Пугачевой. В конце января Дмитрий и Анастасия Тарасова обвенчались. После таинства супруги отправились на банкет, куда пригласили родственников и самых близких друзей. Венчание футболиста и модели стало полнейшей неожиданностью для их поклонников и журналистов. В социальных сетях у Анастасии спросили, почему она решилась на такой ответственный шаг. Ведь некоторые пары, к примеру, Яна Рудковская и Евгений Плющенко, Сергей Жуков и Регина Бурт или Алла Пугачева и Максим Галкин, решаются на таинство лишь спустя годы совместной жизни. Анастасия, считающая себя верующей девушкой, весьма жестко и категорично высказала мнение: если мы сейчас говорим о таинстве венчания в православной церкви, то там не принято венчаться по надуманным людским условиям. Прожив 10 лет, 20 лет, с 3 попытками на венчание и так далее, это уже новомодные тенденции, никак не связанные с многовековой религией. Никаких 3 попыток не существует. Только один раз и на всю жизнь. Также существует табу на возраст вступающих в православный брак. И да, церковь уважительно относится к законному браку, но ничего общего они не имеют, заявила супруга Тарасова. Отметим, что для той же Аллы Пугачевой обряд венчания с Максимом Галкиным является вторым. Впервые примадонна обвенчалась с поп-королем Филиппом Киркоровым. Однако Анастасия Тарасова невозмутимо заявила, венчаться можно только один раз. Не нужно обесценивать такое таинство. Я уже писала выше, это новомодные тенденции, которые никак не граничат с верой. В итоге модель заключила: да и вообще, странно звучит. 3 попытки венчания. Это же обращение к Богу, что Бог сочетал. Того человек да не разлучает. Ну ничего, бывает и такое. Важно найти не модного батюшку, а старовера.